Основные рецепты для лечения кашля. Для тех, кто хочет избавиться от кашля без какого-либо вреда для здоровья, идеально подойдут народные методы лечения. Благо, существует их много, и все они основаны на лечении естественными средствами. Наверное, все люди хоть раз в жизни сталкивались с такой неприятностью, как кашель. Естественно, каждый человек стремится как можно быстрее избавиться от этого надоедливого симптома, подыскивая наиболее эффективный рецепт от кашля. И найти его действительно сложно, потому что существует их действительно очень много, от медикаментозного лечения до разнообразных народных средств. Подбирать способ избавления от кашля стоит с осторожностью, ведь много современных аптечных средств помимо лечения дают и побочные эффекты. Часто цена исцеления слишком высока, отравленная печень, воспаленный кишечный тракт и много других неприятных последствий. Ингаляция – очень хороший рецепт от кашля в домашних условиях. Простая ингаляция. Существуют разные ее виды, использующие растения, их масла и даже аптечные лекарственные средства. Вот некоторые эффективные способы, действие которых вы почувствуете очень быстро. Рецепт номер 1 самый простой, но весьма эффективный. Метод ингаляция парами картофеля. Для этого нужно взять несколько молодых картофелин и сварить их в кожуре. Отцедив воду, нужно вдыхать картофельный пар в течение 15 минут, накрывшись полотенцем. Процедуру лучше всего проводить перед сном, покой способствует лучшему прогреванию бронхов. Рецепт номер 2 очень хорошо помогает ингаляции парами сосновых игл или почек. Если вам трудно найти эти ингредиенты, можно просто купить в аптеке хвойное эфирное масло. Для проведения процедуры достаточно всего несколько его капель на 2-3 литра воды. Рецепт номер 3 эффективным методом, результат которого видно уже через пару процедур, является ингаляция смесью трав. Для этой цели можно использовать различные растения, чаще всего это мята, шалфей, лаванда, мать и мачеха, эвкалипт. Их можно заваривать как по отдельности, так и вместе, что гораздо действеннее. Нужно взять 2 ложки травяной смеси, залить горячей водой и довести отвар до кипения. Вдыхать пары растений 10-15 минут, накрыв голову полотенцем. Настойки и отвары. Рецепт номер 1 для быстрого выведения мокроты часто применяют отвар из калины. Чтобы приготовить это средство, необходимо взять 150 грамм ягод калины, тщательно смешать их со стаканом меда. Принимать 5 раз в день по 2 столовые ложки, запивая простой кипяченой водой. Рецепт номер 2 избавиться от сильных приступов кашля поможет настой на корне аэра. Берем 2,5 ложки на 500 мл кипящей воды. Употреблять настойку следует за полчаса до еды по 150-200 мл. За день рекомендуется выпивать около 0,5 литра. Вещества, содержащиеся в растении, успокаивают кашель и избавляют от раздражений дыхательных путей. Рецепт номер 3 для приготовления отвара из лука нужно бросить в литр воды 2-3 неочищенные луковицы, добавив стакан сахара, размешать его и варить 1 час. После этого лук нужно выбросить, а полученное снадобье нужно принимать 4-5 раз в день по полстакана. Перед приемом отвар следует немного подогреть, не доводя до кипения. Рецепт номер 4 от сухого кашля избавиться поможет настой из мати мачехи. Приготовить его очень просто, нужно взять 2 столовые ложки сбора и залить 400 мл кипящей воды. Настоять в затененном месте около часа и принимать в течение дня по 1 столовой ложке раз в 1-2 часа. Рецепт номер 5 вольт лечение бронхита поможет следующая смесь: какао 50 грамм, смалец 200 грамм, коровье масло 200 грамм, сок алоэ 40 грамм. Все ингредиенты перемешать и принимать утром за полчаса до еды, вечером за час после еды по 1 столовой ложке на стакан козьего или коровьего молока. Лечение длится до 1 недели в тяжелых случаях, через время можно повторить для профилактики. Соки и чай. Сок лимона. Для приготовления средства от кашля нужно выжать сок 1 лимона в стакан, добавить в него 2 ложки глицерина, заполнив оставшееся место медом. После перемешивания получится жидкость в форме сиропа. Средство нужно принимать 3-4 раза в день по столовой ложке, оно хорошо подойдет как взрослым, так и детям. Сок черной смородины. Эффективным средством против сильного удушающего кашля является сок смородины. Нужно взять 1 часть смородины и смешать ее с 1,5 частями меда. Принимать получившееся средство 3 раза в день по столовой ложке. Чай с имбирем. Для избавления от кашля можно приготовить вкусный и полезный имбирный чай.
Для этого в чашку с зеленым чаем следует добавить 1 столовую ложку измельченного корня имбиря, положить мед и лимон по вкусу. Чай можно пить каждые 2 часа, эффект не заставит себя ждать. Чай из солодки избавит от мокроты и успокоит нервную систему. Чай из корня солодки. Это очень древний и эффективный метод, служивший еще древним грекам. Для его приготовления берем 20 грамм корня солодки, 10 грамм листьев подорожника и 10 грамм плодов шиповника, добавляем мед по вкусу. Принимать чай можно каждые 2-3 часа, особенно эффективно он справляется с влажным кашлем. Рецепты для детей. Инжир очень хорошо справляется с кашлем и простудными заболеваниями. Инжир. Рецепт от кашля для детей с инжиром. На 1 стакан молока нужно взять 3 плода, закипятить. Давать теплый отвар ребенку перед сном. Компресс прогревает бронхи и способствует отхаркиванию мокроты. Следующее народное средство – взять мед, водку, растительное масло, муку и горчичный порошок, пропорции 1:1. Выложить смесь на ткань и приложить к груди ребенка, закрепив и оставив на ночь. Очень эффективное средство при влажном кашле. Мед и анис. Готовим смесь из 1 ложки меда, 2 ложек семян аниса и щепотки соли, заливаем стаканом воды и доводим до кипения. Давать ребенку теплое средство по 1 столовой ложке раз в 2 часа. Прогревание солью. Несколько ложек соли нагреть на сковородке, завернуть в ткань и прогревать ею спину и грудь ребенка. Помогает при бронхите и влажном кашле. В целом, практически любое средство от кашля для взрослых подойдет и детям. Единственное, о чем стоит помнить, дозировку нужно уменьшить, желательно избегать применения средств, содержащих алкоголь. Лечение с помощью трав хоть и эффективное, но иногда может иметь и побочные эффекты, связанные с аллергией, например. Поэтому, применяя народные средства, стоит проконсультироваться со специалистом, ведь самолечение может быть опасным для хрупкого организма ребенка. Совет врача в любом случае не будет лишним и поможет быстрее справиться с неприятными симптомами. Читайте далее, что делать, если кашель прогрессирует. Приступ кашля. Как вылечить? Применение ингалятора при кашле. Лечение кашля у взрослых.